Привет, салют! У нас салют. Давай, Надя, ты смотри. Нормально. О, Красиво. да, вот цветочки был зеленый красивый. Зеленый еще красивый. Вау, вот это да. На самом деле просто скоро мой день рождения, они знают, вот результат. Ну да, на самом деле. А может, сегодня, правда, Путин проезжал, вот они ему и красивый салют решили показать. Путин там такой, о! Да, именно так. Таким голосом. Путин. Вау! Вот это салют! Держи ровно. Вау! Офигеть. Клевый салют. Эти грозди красивые. Ну вот эти да, они красивые. Такие золотые, как бы. Такой типа водопад. Из золота. Красивее салют, чем в Москве. Блин, да. Ох, ничего себе. Я хочу, чтобы снова вот эти вот водопады были. Ой, красный. О, вот это было Да красиво. много как, малят-то. Да, блин. Накрыть не жалко. Ну это же специально для Путина. Забыл? Сейчас, короче, она так выложит в интернет и потом. Что? Красивее тоже. Какие грозди опять. Ага, вроде клёвые. Они прям туда подали. Вау! Клёвый. Зелёный. Вот это был красивый салют. Блин, это лучше, чем салют, чем в Рио-де-Жанейро, блин, на открытии. Был бы, блин, по салютам, мы бы выиграли по-любому. Какой шлейф открылся. О, красиво. Опять эти? Вау! Как будто они прям взрываются, как ты водопадом идут. Ох, ничего себе. Блин, как будто война началась. Всех Ух, разбудили. какие красивые. О, Купи мне такой на день рождения, серьезно. блин, это очень дорого. Опять красивые пустили. Да. Вот. Последний день. Заканчивается. О, день. Все, заканчивается салют. Все. Нет. Нет, не все. Красивенько. Воу! Воу! Ух, ничего себе, громадный. Жалко, папа пропустил. Давайте позовем. Папа видел, что салют красивый. Вау, вот это большой салют, ну, походу. Теперь все. Теперь уже точно. Стоп, Всё. там какая-то синяя линия, что Все, ли? выключайся. Врубайся. Стой, подожди. Да Может, нет, все. все. Видишь, там какая-то синяя линия. Там дым. Всё это, вау, салют. Клево было. Конечно. Очень красиво было. Все, всем удачи, всем пока.